Давай. Давайте не. Нет, ладно, недавно снимались. Где? Я его только недавно чистил. Чистил? Ну, он там не такой пыль было. Не Да, красный? нет, он новенький такой, знаешь. Масло. Это хуёво? Конечно. Блин, красный. Держать? Да? Да. Да? Держу. А ну, иди туда. Да. А ну, забирай его, включай. Чистый? Ебать, ебать. Я бутылку накручу. Базару нет, ты хищник. Для него как раз останавливается, потом просто вместе смонтировать, да? Красиво переподелать. Да, обрежешь. Да, похуй, ебал, блядь. Как свободный, как мужчина. Да? Ты знаешь, сколько она стоит, что ты делаешь? Вот это всегда должно быть чистое вообще. Никогда не должно быть масла. Это всегда должно быть чисто, никогда не должно быть масла. Потом вырежу шорст сделаю. Да? По 4 минуты осталось 19 секунд. Ну, чего себе? Ну и похуй, я скажу, надо снимать. Посмотрим, что покажет. Что расскажет. У меня когда масло бросало тоже, я прям дык дал. Ну чё пикал? То нахуй. И здесь так перекрыл нахуй. Подача вот, ничего. Вот поэтому у тебя масло уходит. Куда он выбрасывается?